Hello everybody, my name is Alexander Borsa. I'm a member of Russian Public Academy of Sciences and author of Absolutely New Rehabilitation Methods for the Blind. For now, it is absolute scientific breakthrough that will give the blind people, especially totally blind, a fantastic ability to feel and navigate the world with new sensations that have never been used by any rehabilitation systems before. Visually disabled people, specially taught with this method, will certainly expand the borders and limitations of their life. Their possibilities to interact with and to navigate the world will get much improved. Undoubtedly, this method will take a strong part in the nearest future of the rehabilitation process and the education as a whole, if certainly we will get it realized now. What is the key of the method? All educational process and following use of these abilities acquired by blind people in life are founded on two principal points, vector of objects orienteering and control point. Every object, either it a required book in a library or only one correct way to the house, radiates information about itself that can be caught by a complicated human system as a strong signal of concrete motivation to act. So that the signal we can qualify as a vector of object orienteering, revealing to a blind person the information about the required object's location, but the object located with this vector is defined as a control point. I have been testing this method for a very long time, over 20 years. And despite of all those experiments were unofficial, they strongly prove that 98% of blind persons are well teachable. This June I came to a Society for the Blind and claimed that can teach and prepare any one of their members. So I was given firstly a totally blind woman whose name is Ekaterina Merzlikina and secondly Evgeny Meshkov, both 35 years old. On all exercises I was carrying out video documentation. Both Ekaterina and Evgeny have written responses in which they describe their opinions and sensations they have been experiencing during education process, beginning from first hours. Виртуальный мир. Стоп. Вот так идите в этом направлении. Вот ровно куда показываете. Ровно опять показываете. Вот идите ровно прямо, ну точно зато. Идем, ступенька, идем, но ровно, смотрите, ровно, ступенька. Ровно, вот сюда пришли, ищем. Точно сюда и показывала. Вот оно, виртуальный мир. С ума сойти. Вот видите, получается кое-чего все-таки у нас. И уже это результаты такие, скажем так, необъяснимые наукой. Ну вот. Вот как собьешься, все ушли, да, сосредотачиваешься. Ага. Так, ну ладно, еще одна осталась книжка, называется «Рассказы». Угу. Ну давайте положение. «Рассказы», книжечка «Рассказы». А потом «Золотой теленок» еще раз найдем, раз не получился, еще раз найдем. «Рассказы», книжечка. Сомневаемся. Книжечка рассказы. Что сейчас произошло? Как-то раз. Что раз? Вот так было. Вот так. Двигаемся.
Рассказы написаны на этой книжке. Ну, так и почувствовала, да. Вот. Ну, уже лучше я рассказывайте, стараюсь, да. Как сказать. Не стараюсь, а больше, больше раскрываюсь, да, скажем так. Ну, как сказать, больше почувствовать именно правильное направление. Вот. Много всяких сигналов вроде бы поступает, вроде вот. Бы. Вот, а это вот новые, да? Другие мысли, скажем так. А нужно выделить одну, самую первую, самую важную. Так, ну все, я остался золотого теленка найти. Золотой теленок. Золотой теленок. Так, осторожно, сзади ступенька. Так. Ступенька, шагаем на нее. Да. Так, и что сейчас? Так, идем, вот куда рукой показываем, туда и идем. Корректируем движение, направление движения по ходу. Идем потихоньку корректируем. Золотой теленок. Ну, просто показала правильно, немножко сбилась, сейчас поэтому корректируем сейчас. Золотой теленок. Так, идем. Золотой теленок. Нам надо найти золотого теленка. Так, корректируем. Ну вот да, вот в данном месте стоим, и значит пробуем точно найти, где он находится. К нему повернуться надо. Это золотой теленок. Правильно, это пианино. Он на нем, но где именно? Опускаем руку. А, точно. Ну вот да, немножко левее как-то раз. Как плечом, что ли, не знаю, как-то. Точно. Ну, расскажите, как вы это нашли? Ну, сюда как-то вроде так полунеосознанно, а здесь уже подошла, да, немножко вот как-то стою, уже пытаюсь. Ну, в общем. Нет, сюда точно нет. Как-то вот прям. Ну, прямо давайте. Тянет сюда, да, и да. Сюда. Ну, давайте так скажем, как резюме. У нас таки появились новые чувства какие-то, да? Да. Новые ощущения. То есть уже потихонечку начинаю отделять, где правильный сигнал, где неправильный. Очень хороший результат. Вот такая вот работа, такая методика. Очень важная, так скажем, для ориентировки мобильности незрячих людей в пространстве. Ну вот эти, да, немножко сбивают, конечно, для людей, или да. Вот ступенька, вот раз поэтому какое-то препятствие, немножко сразу как-то теряешься чуть-чуть. Но потом, да, вот немножко как сосредоточиться и напомнить. Ну, хорошо. Да. Чик, выключи. Стоп. Еще раз, Катя. Объект 0.1. Мы ищем как объект. Даже там не цифры, не важно, как они написаны. Это объект 0.1. Работаем правильно. Так, ну вот все, сейчас так. Потом объясню кое-что. Объект 0.1. Вот пошла информация. Так, поднимаем руку ровно. Поднимаем еще. Вот он, прямо на него, вот к нему прикасаешься. Вот он, 0.1. 0.1, пожарная охрана. Значит, отсюда ты вот, ты сказал, ты здесь же дверь, и тоже посмотрел на него прямо. А, да? Где-то здесь, а на него посмотрела.
Ладно, потом сбила, а потом опять нашла, все-таки нашла, вот где-то здесь, вот. Ну я рукой прям, да, так. Да, здесь, значит, было сначала не очень точно, потом, да, но пока не вертикаль точная, ну, понимаешь, ровная вертикаль. Ну, да. Не по горизонтали, ты не ошиблась, но вертикаль ровная, вот она, да. Вот она, это, так сказать, трехмерное измерение уже. Так, где тут черно-белая фотография, на какой-то стене есть черно-белая фотография с Игорем Васильевичем. Давай тут стул перед тобой, угу. Дадим немножко. Угу. Вот так вот. Ну, черно-белые фотографии с Игорем. Не, они стоят тут прислоненные к стенке, просто их не обойдешь. Значит, где-то есть фотографии с Игорем Васильевичем. Давай, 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 не стесняйся. Правильно, правильно, не стесняйся. Так, вот по вектору, сейчас ты его нашла по вектору. Поэтому тебе найди, где вот, да, покажи, где на стене. Не бойся, бойся, можно пока, остановлю, куда трудно, нельзя будет. Так, Катя, абсолютно верно, смотри. Давай, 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 руку, руку продолжай. Вот она, эта фотография. Смотри, что сделал, да? Фотография. Мир. Где-то anywhere here there is a mirror. You have to find it. Locate it. Now she is locating a mirror. Давай, отрабатывай, Катя. Отрабатывай. Да, со смотать. Только прямо отрабатывай. Сбивайся немножко, ну, конечно, тут трудно. Ну ладно, в общем, был вектор правильный. Вектор ты сразу нашел, вот там оно, сейчас мы зайдем. Ну, правда, здесь много препятствий, смотри, вот одно препятствие, вешалка, да, тут, да, и близко к нему, тут крючки, вот второе препятствие, вот еще препятствие, вот еще препятствие. Ну, твой вектор указал на это зеркало, вот оно. Ты точно вектор показал, понимаешь, да? А, вот сейчас еще интересная задачка. Ой. Excuse me, pardon. Pardon еще такое слово, знаешь, pardon? Нет. Pardon это пардон, французское слово. Да? Пардон читается pardon. Я тоже извиняюсь, там, извините. Так, где-то на стене висит ключик. Ключик ищем сейчас. Да, это фантастика, сегодня вообще. В смысле, не то, что сегодня, а сейчас вообще, так сказать, раньше было хорошее. Сейчас супер. Так, что сейчас? Вот, Ваня, абсолютно. Ну, сейчас идет прям, идет вектор различный. Да, и так, правильно. И все, вектор. Вектор ты нашла, Кать. Все, давай, опять есть препятствия просто не, есть. Не, надо доработать. Нет, препятствия, здесь подскажи, через вешалку не пройдешь. Хорошо, можно попробовать вешалку обойти тогда. По зигзагам попробуй, по спиралям. По вектору ты ее нашла. Кать, ну ладно, чтобы тебе было понятно, что здесь круг протяни, то здесь вот такие препятствия, вот вешалки, крючки. Поэтому здесь опасно, так сказать, ходить. Попробуй дальше. Не, по вектору ты его точно нашла уже, сквозь препятствия, это ой, абсолютно уникально. Так, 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 что сейчас? Рукой показывай теперь. Трехмерное пространство. Кать, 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 Кать. А вот нашла ключик на стене. Ключик на стене нашла. Ну, столько нашла. Хорошо. Так, ага, помойка есть, шин уже нету, ну ладно. Ну вот, давай в гараже. Так, ага, вот это мы с вами не искали. Смотри, надпись, вандальская надпись на стене.
Спартак свиньи. Так, ну-ка. Спартак свиньи. Это мы контролируем. Так, давай-ка отойдем чуть-чуть. Ну вот отсюда давай. Спартак. Ну просто свиньи слово. Свиньи. Ну Спартак, значок Спартака. Спартака нарисован, и свиньи. Так, ну давай. Спартак свиньи. Правильно, Катя, идеально. Вот смотри, вот он, прям свиньи большими буквами написано на стене. Вот стена. Ну ладно, тогда еще одну. Вот так, на гараже, на каком гараже написано слово граф? Синими буквами слово граф. Давай, показывай, Катя, есть информация. Показывай слово граф на гараже. Вот здесь. А здесь, Катя, догадалась. Я сейчас говорю на гараже. Я сказал, здесь тоже граф написано, тоже у него пока тоже написано граф синими буквами. А тебе на гараже. Я было типа притяжение к гаражу как раз, а не к стене к этой. Ну, где граф? Слово граф. Правильно, совершенно верно. Идем, идем верно, совершенно верно. Прям на него показываешь. Граф. Слово граф. Вот оно, слово граф. Читаю, да, трогаю. Сюда. Вот оно, снимаю. Вот оно, к синими буквами написано. Ай-яй-яй. Много всего написано, понимаешь, много-много всего, поэтому даже видеть ничего не могу. Ну, эти вандалы зарисовали, то все. Ну, давай вот это найдем. РУ-04 написано. Кать, иди прямо, РУ-04, чем прямо иди. Правильно, совершенно верно. Прямо иди, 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 РУ-04. Ну и где оно написано, покажи. Я думаю, что вот здесь. Давай, давай, рукой прямо прислоняй. Ну ладно, вот так, вот оно. А, вот оно. РУ-04, вот оно, РУ-04. Так, ну вот, то есть сразу вектор правильно-то показал, ну лучше, походу, особенно на Камске немножко видно, ну, да? Да, ну правильный вектор. Что сейчас происходит? Давай. Рассказывай. Угу. Все правильно. Сейчас опять был правильный вектор, все правильно. И сейчас тянет правильно, Кать. Ты смотри, прям фантастика.
Правильно. Пять. Неправильно показала сейчас совершенно. Ой, господи, что я подсказываю. Тем не менее, все равно все правильно. Я удивительно просто. Ну, да, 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 да. Отрабатывай. Правильно все. Все правильно сейчас. Откуда ты это знаешь? Сейчас сложную задачу вообще построил. Сейчас библиотеку попробуем еще. Потому что мы здесь чего-то нас лучше. Да, ну последний остался. Не, неправильно. Ну ты практически в точку пришла, она в радиусе 50 сантиметров от тебя там или даже меньше. Вот сейчас, да, сейчас еще поищи. Контрольная точка еще. Вот, не надо. Прям стоишь перед ней, ты ее вот оттуда ты ее нашла последний раз. Вот сейчас повернулась, я прошла препятствие, и вот она. Это номер 016-3055 написано. 016-3055. Нет, вот. Вот номер, вот он, контрольная точка. Ну куда сейчас тянет? Попробуй туда пойди. Сейчас обошла большое крупное препятствие, символизирующее море. То есть как большую лужу обошла. Катя, очень хорошо, сейчас второе препятствие обошла. Вот правильно, чувствую, где там эти самые. Правильно, теперь туда, сюда, нет, не туда, сюда теперь тянет. Почему? Потому что кончилось минное поле, кончилось. Надо опять его искать и обходить эти мины, да, можно сказать, мины.
6 всего. Так, в общем, Кать, так, ну-ка, что сейчас? Кать, последнее время ходишь прям виртуозно мимо них всех, и самое главное препятствие время обходишь. Очень хорошо. Давай, продолжай. Виртуозно сейчас ходишь мимо них. Давай, ходим. Очень хорошо, сейчас навык у тебя появился во время хождения, потому что мы так, поэтому давай продолжаем ходить, так сказать, это упражнение делать. Дальше это уже нет, знаешь? А это ты что, почувствовал или что? Нет, я, ну вы там стоите, наверное, там не то поэтому, ну ладно, ищи дальше. Не упирается. Так, прям-таки хорошо. Да, давай туда. Обошла, прям сейчас обходишь препятствия. Молодец, ты смотри передом. Давай, так. Прямо обошла препятствия. 20 сантиметров от него примерно стал ходить. Вся с одного пошла, но все наконец в море вошла. Это да? Море. Это у меня такой плакат. Он на стол еще накладывается такой, в общем-то. Здесь нарисовано море, рыбки всякие там, болото. Все вошла у него. Ну ладно, ничего, первый раз зато. И при этом вошло другое препятствие. Кстати, хорошо стало, получается стало, представляешь как? Здорово, наработали. Наработали, потом работаем. Чем больше работаем, тем больше нарабатываться будет. Давай сейчас его работаем. А потом будем увеличивать количество препятствий. Ходить стало, не задело просто боком. Предположим, если была бы яма, ты бы просто ногу принесла бы над ней бы и все. Ну, то есть она была здесь, а не там где-то показала, поэтому я молчал. Опа, собачка к нам прибежала, но мимо пошла. Бак. Ладно.
Опа. Давно не было таких катастроф, аварий. Опа, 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 опа. Ай-яй-яй. Ну ладно. Устала, может? А то иди сюда, расскажи мне, как ты так чувствуешь их обходить стало? Как ты чувствуешь это, что надо обходить-то? А, ну вот по примеру того, как вот мы ходим. А, вот то есть вот все-таки вот она, да, все такое, чем связано это, да, то, что там мы стали делать, и здесь все-таки начала чувствовать. То есть, ну да, значит, давай так объясняю. Значит, еще один момент. Как сказать, чистый путь, а, да? Значит, смотри, да, правильно. Значит, смотри, когда ты вот мы с тобой отрабатываем барьеры, так сказать, я тебе ставлю энергетическую стенку, ты доходишь, отталкиваешься, идешь в другую сторону. И вот это еще раз напоминаю, как я раньше рассказывал. Каждая такая вот бутылка там, или вот эта такая образная зона, катастрофная зона опасная, это излучатель отрицательной энергии, то есть своего рода та самая стенка, которую ты там отталкиваешь. Да? Вот то есть вот когда ты к ней подходишь, это очень было наглядно много раз, вот так вот подходишь к ней, и вдруг тебе хочется ее обойти. Вот так вот. Да. Потому что там уплотненная оболочка, начинаешь такое лучше чувствовать. Как это в социуме? Раз, еще одна вот так обходишь. Как это для социума, например, для опасности, к примеру? Вот та же самая яма кирпичи на дороге. Так, прямо отрабатываем, находим ворота и забиваем. Ой, сам в яму попал. Вот сейчас точно. Ворота теперь находим. Вот, ну хорошо, мяч носите, находим ворота. Где ворота? По вектору, где ворота? Бей. Сейчас посмотрим, забьешь или нет. Ну, бей. Гол! Ура! Забила. Гол, точный гол забил. Видишь, что сделали? Вот. Да, иди покажу, как это, ворота какие. Вот, все, вот ворота, да? Одна штанга, а вот вторая штанга. Ну вот я хотела, мне немножко, мне, видимо, и на вот штангу. Именно. Ага, вот здесь много машин, если потом здесь пройти, тут редко машин ездит, там дорожка такая, переулок. Ну ладно, больше не видно. Так, давай вот идем и ищем белый фургон Volkswagen. Жень, ну как ты понял? Вот он прям к нему пришел, вот прям, вот он, Volkswagen напит. Как ты понял? Как ты это понял? Может, видишь? Нет. Молодец. Сразу нашел. Тогда ищем серебристый Peugeot. Серебристый Peugeot. Так, стоп, где серебристый Peugeot? Ну, чуть-чуть не обошел, 3 сантиметра, вот он, короче. Чуть не, ну, повернулся к нему правильно. Ну что, Женя, очень хорошо, в принципе. Такие погрешности небольшие, до самого начала это да, не считается. Так, теперь ищем такой серый фургон Volkswagen. Стоп, ну нашел, это вот он, прям серый фургон Volkswagen, ну нашел уже. Ой, блин, ну как ты их находишь? Не знаю. А теперь черный Ford.
Правильно, прямо на него идет. Ну как вот расскажи, какое ощущение тебе дают это, понимаешь? Просто какое-то внутреннее чутье, я не глазами. Молодец, очевидно, тебе способность именно к этой методике. Просто. Способность обучения педагогики, белая лада теперь. Стоп. Стой на месте, здесь неровно, здесь поровнее. Нет, мне что-то вот сейчас сюда... Белую ладу надо сейчас найти, белую ладу. Или ты только иномарки находишься? А нет, Жигули находил. Находил две штуки. Да. Третью вроде тоже нашел. Три штуки даже. Ну все, белую ладу не нашел, Женя. Ушел далеко, белую ладу не нашел. Так, а теперь синий Пежо. Синий Пежо. Стоп. Вот она, молодец, синий Пежо, молодец, синий Пежо, ну, лев нарисован, Пежо, значит, да? Хорошо, теперь возвращаемся, идем туда, ищем белую ладу, белые Жигули. Может, поконкретнее, у него номер тоже нет, может, по номерам было искать, но хорошо, например, она такая, то ли тройка, то ли шестерка, белая лада такая, написано лада, 1300. Правильно, Жень, нашел белую ладу. Вот она. Блин, вот она, лада 1300. Вот она. Нет, нет, нет. Вот это? Была вот здесь, начало правильно было. Белую ладу. Ну, просто на одной из меня написано «Спартак свиньи». Вот это надо найти. «Спартак свиньи»? Да. «Спартак свиньи» написано. Ну прямо же шел, иди, прям точно, точно прямо к ней пришел. Вот она, Спартак свиньи. И вдруг... Слово граф, где тут написано, слово граф. Ну давай, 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 рукой, рукой, граф, граф нашел, граф нашел. Идеально просто, Жень. Находим гараж, на котором написано слово просто. Просто. Просто слово, просто. Ищем слово просто. Ищем слово просто. Просто ищем. Просто. Ну просто. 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 Слово просто. Ищем. Просто. Ищем. Жень, 5 сантиметров, да, вот поначалу то слово. Вот слово просто. Где-то здесь. Почему? Каждый решил, что где-то здесь. Как вот? А не знаю, просто чутье какое-то. Ну ладно. Вот, новый чутье тут появилось, да? Еще не отработано, еще там на работу мы сегодня. Вот, видишь, наработали. Хорошо. Ну то есть, или другими словами, новое ощущение, да? Да. Ну, может быть и так. Которое. Да, да, вот здесь мы, да, давай из этого положения. Ищем надпись РУ-04. Ну, как бы настройся. Настрой информационную антенну. Руку опусти. РУ-04. РУ-04. Давай, давай, давай. Ищем, ищем. РУ-04. РУ-04. Отлично, Жень. Смотри-ка. Нашел, но дело в том, что это уникальное решение. Это я имел в виду другой. Здесь еще одна такая же 200, на нем написано ровно 4. А на этом оно замазано белыми пополосами, его плохо видно. Я даже его не имел в виду. Вон, ну вот он, РУ-04. Он нашел РУ-04, который я не имел в виду. Я имел в виду вон ту РУ-04. Так, вот где-то тут просто так стоит какой-то стульчик, не поймешь какой. Сейчас машину проверят. Где-то стульчик стоит, не поймешь какой. Так,
какой, ты не поймешь, какой стульчик. Стульчик. Блин, здесь очень неровно. А, ну так, здесь очень неровно. Вот смотри, вот он. Ты смотри, взял и стульчик нашел. Здесь стульчик, просто небывалый случай такой, да, нигде такого нет. Стоит на лужайке, на какой-то площадке, какой-то одинокий стоящий стульчик. И ты его нашел. Смотри. Стульчик, да? Вот так мы работаем, да? Все, молодца. Ищем контрольную точку. Не сюда, неправильно. Снова ищем. Контрольную точку. Без характеристик, без параметров. Контрольную точку. Я ее зафиксировал на видео. Так, вот что сейчас? Вот смотри, куда тянет? Да. Ну-ка. Вот, наработаем. Ну вот так примерно работаем. Ищем контрольную точку. Контрольную точку ищем, Жень. Давай, давай, не стесняйся, Жень, туда идешь, правильно, в проход проходишь, правильно, иди, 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 пока нет. Просто у тебя еще пока ограничение, логика мешает. Дальше, дальше, иди, дальше, иди. Это в проход вошел, молодец. Так, ну и контрольную точку ищем. Жень, бери ее, бери контрольную точку, вот она. Нет, вот это мой инвентарь. Ты прямо его нашел, смотри. Сложный путь прошел, этот проход прошел, представляешь? Да, сложно. Вела, не нашел контрольную точку. Мы искать это в последний день, а ты видишь, что сейчас можешь. Сложно. По вектору. Только мяч, Женя. Вот, опять правильно, правильно, корректируй. Не-не. Вот, вот сейчас куда тянем? Во, вот, тебе правильно, давай. Мяч. Где мяч? Где мяч, Жень? А где ворота теперь? Так, а теперь? Вот сейчас что? Стоп, стоп, ну сейчас же стоишь лицом к воротам прям стоял, Жень. Да. О. Гол! Смотри. Вот были ворота. Вот одна штанга. А вот вторая штанга. Вот вторая штанга. И вот ты забил мяч в ворота. Понятно. Что такое интересное? Нет, вот здесь уже сложно. Сложно как-то. Не, вот ну это. Для первого раза может быть сложновато. Но тем не менее, интересно, да? Давай, давай-ка еще разок. Сделаем еще разок. Давайте попробуем. Давай, ушки опять там прикрывай. Сейчас. Здесь. Давай. Так. Ищем сначала мяч, потом ворота. Ищем мячик, ищем большую бутылку. Все, отлично. Так, путаешься теперь.
Шел правильно по вектору. Ищем мяч. Мяч ищем. Вот. Вот. Ну, так. Бей его. И давай, догоняй еще раз, не добил. Не-не. Еще чуть-чуть. Во-во, давай, вот, давай. Не-не, чуть-чуть. Во-во, теперь давай. Гол! Сейчас полегче немного. Опять ворота, смотри, значит. Первый раз показывай. Здесь одна штанга опять, да? Ну, чтобы не быть голословным, да? А я второе. А? Попал. Попал.